В интернете на днях появился сайт супруги экс-акима Алматы Виктора Храпунова Лейлы. Она рассказывает, что была одной из первых, кто пострадал в войне Назарбаева со свободными средствами массовой информации. На выдержанных в серо-белых тонах страницах также строго и четко рассказана история деловой женщины, которая лишилась успешного бизнеса из-за прихоти семьи президента Казахстана. На сайте подробно описаны все перипетии сначала строительства успешного бизнеса в нескольких сферах, а затем его отъема у Лейлы Храпуновой. Почти каждая статья заканчивается выводом о тотальной коррупции и владении всеми ресурсами семьей президента. Есть на сайте раздел «Политическое преследование». Там Лейла Храпунова подробно рассказывает о своей телевизионной карьере. Именно в этой сфере, по ее словам, было особенно заметно, как крепчал режим Назарбаева и усиливалось влияние его семьи. Принцип общественного телевидения с приходом Дариги Назарбаевой в СМИ Казахстана был извращен. В настоящее время телевидение является проводником идей исключительной семьи Назарбаевых. Я сохранила свою независимость и вернулась к работе на собственном канале ТАН. В тот период нормой стали громкие убийства и исчезновения независимых журналистов и оппозиционных деятелей. Я исключила политику из эфира телекомпании ТАН. Тем не менее, мне не дали возможности работать. Под давлением Назарбаевых рекламодатели разорвали контракты с телекомпанией. Это вынудило меня продать ТАН. По данным международных экспертов в сфере СМИ, сегодня семья президента Казахстана контролирует 99% СМИ Казахстана.